А если и зиме себя не проявить, худым и лету быть, уж это без сомнения. Снег за окошком чист, лишь створку приоткрыть, и можно написать на нем стихотворение. А если и снегам посевы не укрыть, пшеничному зерну весною не проснуться, снег за окошком так пошел глаза слепить, что можно невзначай с домом разминуться. А если и метель разучится гудеть, не станут птицы петь метели подражая. Снег за окошком стал такой сырой лететь, и можно с детворою встать, снежки играя. А если и сугробом троп не перекрыть, опять ты из аула нашего уедешь. Снег за окошком добр, да что и говорить, теперь своих обид былых и не заметишь.